Яскраві, зручні та щойно за кордону. У Дніпрі на маршрути готуються вийти 20 трамваїв з Німеччини. Вагони закупили у місті Лейпциг. Їх капітально відремонтують, адаптують під місцеві рейки та пофарбують сіро-червоний. Із особливостей – низькі сходи, система сповіщення, ортопедичні крісла та брендований дизайн. До Дня міста на маршрути вийдуть 6 вагонів, решта стане на колії до кінця осені. Середній вік трамваїв – 30 років, та у нас вони попрацюють щонайменше 2 десятиліття, кажуть фахівці. Они в Германии прошли хорошую модернизацию, поэтому проводить модернизацию системы управления, кабины нет необходимости. То есть необходимость только модернизировать трамвайную тележку и есть необходимость покрасить под бренд нашего города. Мы планируем 8 систем по 2 вагона на 12 маршрут и 4 трамвая одиночных на 16 маршрут. На западе колея уже, поэтому переводим... меняем трамвайные оси и другие спецчасти, которые позволяют эти вагоны эксплуатировать на трамвайных путях нашего города. Это очень сложный процесс, делает только наши, одни единственные наши мастерские для всей Украины. Вагоны очень хорошие, несмотря что срок такой большой. Вибрации такой нету, как у наших вагонов. Они более мягкие. Я сам водитель с 11 маршрута, работаю на этих вагонах очень часто. Все довольны. И пассажиры довольны.